Чизкейк без выпечки с эффектом линий горизонта, а готовить его совсем несложно. Для песочной основы нам потребуется 3 ингредиента. Это сливочное масло, печенье и грецкий орех. Все перемешиваем, утрамбовываем форму и ставим в морозилку. Для первого слоя заливаем желатин водой и пока он набухает, готовим крем. Перемешиваем в одной миске творожный сыр, сметану, лимонный сок и сахарную пудру. Разделяем получившуюся массу на 3 равные части, 2 из которых окрашиваем. Растопленный желатин вливаем в первый слой. Перемешиваем и заливаем его в форму. Когда он застынет, повторяем то же самое с белым слоем. Я не стала ждать, пока этот слой полностью схватится, и немного смешала его границы ложкой с верхним слоем, чтобы получились облака.